зовут Иван, и хотел бы вам напомнить о том, что наша компания занимается не только индивидуальным строительством, но и строительством коммерческих помещений. Сейчас мы находимся в деревне Первомайской, и здесь мы будем строить ангар для обслуживания спецтехники размером 10 на 18,5 метров. Состоит он из металлоконструкций. Металлоконструкции все у нас на болтовых соединениях. И стены и кровля будет у нас сэндвич-панелей. По стенам сэндвич-панель 100 мм, на кровле 120 мм, так как ангар будет обслуживаться зимой не постоянно. Сейчас у нас происходит монтаж фундамента. Фундамент у нас будет монолитная плита 30 сантиметров, армированная 14 арматура с ячейкой 20 на 20 в 2 ряда. Особенностью фундамента является яма. Яма у нас под обслуживание и легковой, и грузовой спецтехники. Длина ее 7 метров погонных. Вот. Вначале она идет шириной 1 метр, а далее расширяется до 1,40 метра. Здесь у нас глина. 2 года назад заказчик по всей территории снимал полностью плодородный слой и засыпал ПГСом поверх крошкой. Поэтому подушка у нас уже лежала на основании ПГС. На песчано-гравийную смесь мы уложили геотекстиль плотностью 300 грамм на метр квадратный и подсыпали песчаную подушку в 10 сантиметров. Далее мы укладываем гидроизоляцию. В яме у нас гидроизоляция клеится в 2 слоя. Гидроизоляцию мы используем самоклеющую для того, чтобы было проще работать. Наружную опалубку ямы мы уже выставили и полностью сделали гидроизоляцию. Сейчас происходит у нас армирование самой ямы. Толщина стен у нас будет 25 сантиметров. Внизу у нас песчаная подушка в 25 сантиметров. После того, как мы все заармируем, будет выставляться внутренняя опалубка. Здесь у нас получается широкая часть ямы. Потом у нас, подъедь сюда, идет сужение и узкая часть ямы под легковые автомобили. Армирование самой ямы у нас производится 14 арматурой, шаг у нас 200 на 200 мм, снизу у нас идут П-образные элементы, стоевые наверху, и на самый верх у нас будут Г-образные элементы, которые будут связываться с самой плитой. Монолитная плита будет финишным покрытием в нашем помещении, и чтобы наши полы не промерзали, укладываем туда вот такой пеноплекс-фундамент на эту гидроизоляцию. В следующем видео мы покажем уже, как мы доделали гидроизоляцию, утеплили полностью фундамент, сделали армирование, выставили опалубки и залили этот фундамент. Также будет видео полностью по тому, как мы собирали каркас и сэндвич-панели. Всем пока, до новых встреч!